Эй, всем привет, ребята, всем здравствуйте, с вами, как всегда, я, Hardplay. Ну что ж, самый, наверное, ожидаемый ролик, про который вы мне писали, еще раз писали. Леха, посмотри сонный паралич Димы Масленникова. Мы с вами посмотрели уже кучу теорий от разных каналов, как, где, что, зачем, но Димон пошел еще дальше, и он взял и сделал просто... разрыв. Он взял и испытал его на себе или попытался его вызвать. Ну что ж, испытал сонный паралич на себе. Страшный эксперимент. Димону, как всегда, огромный респект. Дим, здравствуй. Спасибо за контент. Мы с радостью его посмотрим и посмотрим, чем же обернулся твой эксперимент. Приятного всем просмотра. Лайк, подписка на Димона. Ссылочка, как всегда, внизу в описании. Поехали. Ой, даже прям мурашки идут по коже. Ой, сейчас контент пойдет, прям вот и все, я замолкаю, поехали. В самом начале видеоролика я хочу спросить у тебя, знаешь ли ты, что такое сонный паралич, и испытывал ли ты хоть раз его? За всю свою жизнь, мне 33, в этом году 34 года, один раз в жизни я рассказывал эту историю на игровых стримах на канале Hard Games. Я испытал на себе сонный паралич. Это реально очень страшно, это очень крипово, это точно мне не приснилось, потому что, так скажем, матушка моя была свидетелем всего этого, и это очень страшно, ребят, никому прям вот не желаю его испытать. Давайте посмотрим, чем же закончился эксперимент Димона и его команды. Поехали. Потому что я уверен, что он это не один делал. Всеми силами я пытался пошевелиться, но у меня ничего не выходило. Голова стала тяжелой, как будто прибита к подушке. И я видел кого-то. Он медленно приближался ко мне. Что я чувствовал? Страх. Я мысленно про себя начинаю дико орать. Шторка приоткрывается, и оно начинает двигаться в мою сторону. Чего, привязать хочешь? Может, они здесь что-то реально практиковали? Охренеть. Что такое? Что это такое? Че, парни, мы еще подъезжаем к дому. У вас есть ощущение, что один из нас сегодня испытает сонный паралич? Нет. Хорошо. Я бы не хотел. Хорошо. Вы 100% кто-нибудь из вас сегодня стоит сонный паралич. Это прям вот 100%. Да, да. И причем в этом доме. Вот так визуально обычный дом. Это, наверное, дом один из членов его команды, как я понял. Так, ну что, давайте собираться, идем. По статистике, примерно 8% всего населения планеты хотя бы раз испытывало сонный паралич. Больше половины из них видели или чувствовали чье-то присутствие. Интересно, есть какие-то документальные вообще кадры? Надо будет посмотреть в интернете. Самое интересное, что сейчас кроме меня, по сути, сюда больше никто не ездит. И то, я тоже перестал ездить, как уехал в Москву. Я так понимаю, это или подписчик, потому что, к сожалению, первый раз его вижу, или подписчик, может быть, член команды, и я так понимаю, это дом, в котором, может быть, он в детстве был. Ну, наверное, сейчас мы об этом узнаем. Последний раз я здесь ночевал, когда был малый. По факту, прикол этого дома даже не в самом доме, а в том, что он набит зеркалами. Ну да, типа, судя по тому, что он снимал, с камерой сидел, наверное, все-таки он видеооператор Димона. Зеркалами? Да, я не знаю зачем. Типа, вот эта бабулька, она просто складировала зеркала. То есть, видишь, зеркало, зеркало, здесь висит зеркало, зеркало, там,
Просто здесь. Причем, ну, типа, оно просто лежит. Вот зеркало. Подожди сейчас. Здесь зеркало. Затылок даже Подожди. И в затылок, и еще с этого входа получается зеркало. Охренеть, что за То кладезь есть я не зеркал? понимаю, ну, вот у нее какой-то был сдвиг, потому что мы сейчас еще туда пойдем. Вообще жопа. Все, подожди, а это что за дверь? Слушай, Что-то какое-то криповое место, по-моему, если здесь честно. хлам хранили, типа того. Ну, только он заставлен, типа, не был. Ну, Просто с крестом. Вот так. это Очень не- странненько выглядит. Да? В общем, да, а вот это самый-самый-самый. Вот в этой комнате и вся вот эта хрень происходит постоянно. Вот, смотри. Зеркало. Просто дальше. Зеркало. Это зеркала. Дичь. Она клала еще все зеркала под кровать. То есть ты Накрывать? просто под кровать она клала зеркало. Причем так, что было не видно. Ну вон зеркало. Вот зеркало. Слушайте, братва, ну это какая-то одержимость. Это реально, по ходу дела, человек либо, может быть, с психикой что-то было не то, но на стенах, ладно, еще хрен с ним. На пол зачем люди кладут зеркала? Хотя, может быть, и зря я говорю, я что-то не знаю. Может быть, реально побезопасить себя от чего-либо. Кто знает, напишите в комментариях. Очень О! интересно. Ты что, разбил зеркало? Это зря он сделал. Начало 80-х. 117 беженцев-хмонгов из Лаоса после переселения в США начали умирать во сне. Тогда доктора дали проблеме символическое название – синдром внезапной ночной смерти. 25 лет спустя профессор университета Калифорнии Шелли Совершенно не ошибаюсь, изучая сердцем культуру что-то у них было. беженцев, собрала и обобщила сведения о странных смертях. В одном из интервью говорится, Удушье когда сердца. хмонг не молится так, как положено, когда он не выполняет как следует религиозные ритуалы, духи предков или духи деревни перестают его охранять. И тогда злой дух ночи вправе прийти и забрать его. В подробностях опиши, как ты испытывал здесь сонный паралич. Ты мне сейчас говоришь, у меня немножко сердце, пульс повышается. В принципе, ничего такого. То есть, это абсолютно обычный день. Я просто лег, расслабился. Я еще малой совсем был. Я как бы спокойненько лежу, отдыхаю. В какой-то момент, ну, понятно, я закрываю. Блин, у меня даже сейчас немножко не по себе становится, потому что моя комната, когда мы жили в Полярном, Мурманской области, у меня абсолютно так же была комната, вот такой же угол, вот здесь также висел ковер, но просто другой там, он какой-то другой дефолтный. И у меня вот также стояла кровать в углу, и как раз вот тогда вот это все тоже и случилось. Что-то пипец, что-то такое себе. Глаза, а когда открываю глаза, я уже чувствую просто панический страх. Я чувствую, что тело занемело, я при этом ничего не могу сделать, у меня руки как вкопанные. И первое ощущение, я малой, я никогда такого не испытывал. Я просто лежу, начинаю трястись, у меня паническая атака, причем тряска несознательная. Тряска от того, что я просто смотрю вперед, но боковым зрением. Я смотрю вот ровно в ту щель, вот между этой шторкой и перекрытием деревянным. Я смотрю... Нормально? Нормально. Это я просто... Вот. И оттуда медленно черное вытекает, приоткрывает занавеску, причем именно приоткрывает. И знаешь, как это видно? Не как руки, а как темное, заволакивающее. И оно вот отодвигает ее и смотрит на меня. При этом оно, знаешь, как выпад такой. Фу, жестко, что вообще. Слушай, у меня мурашки. Подожди, так, еще раз подробности. Ты, значит, лежишь, смотришь на вот эту шторку. Я мысленно про себя начинаю дико орать. Ну, типа, я просто лежу, и вот я внутри себя чувствую, как я ору. Но при этом я не издаю ни одного звука. И просто ты Не лежишь, можешь и тебя говорить. начинает трясти, оно выходит на тебя, я ору, и при этом буквально для меня проходит целая вечность. По факту, наверное, секунды 2. Я вскакиваю, ору на весь дом, ко мне сбегаются родители, спрашиваю просто, что случилось, это я показываю туда рукой, и остаточным зрением просто понимаю, как оно быстро, знаешь, вот это все пропадает, картинка резко. Просто, ну, как щелчок такой, и все, и я ничего больше не вижу.
Меня разнесло внутри меня просто, ну, у меня вот, типа, все, я трясусь, я как бы рассказываю все это маме, ну, она, соответственно, типа, ну, кошмар, ну, вся фигня, показали, отодвинули, все это, я успокоился, думаю, ну, ладно, хорошо. Денчик, а смотри, а ты после этого или до этого, у тебя что-то подобное было? Я, по сути, испытывал второй сонный паралич сразу же на следующий день после того, как это то же самое видел. Я точно такую же картину видел, я точно так же лежал, и я точно такую же фигню вижу второй раз. Можно И свихнуться. после этого я больше никогда не лежал на этой кровати, вообще здесь больше не ночевал. Марра. В европейской мифологии злой дух, демон, садящийся по ночам на грудь и вызывающий дурные сны, сопровождающиеся удушьем под весом демона, отчего сами дурные сны также стали носить имя кошмара. Но фишка здесь не в этом. У меня на самом деле, ребят, все было гораздо проще. Я проснулся, я не мог просто пошевелиться. То есть я лежу, но у меня очень все было быстро, никаких теней я не видел. Я, короче, просыпаюсь, то есть у меня прямо просто глаза, и ты не можешь ни голову, ни что повернуть. У меня слева от меня стена, то есть справа комната, слева вот уже стена вдоль, да, которой я лежу. И я просто понимаю то, что что-то есть, но я не могу это понять, вот как это, боковое зрение, да, или как это назвать. То есть что-то вот, оно в упор, ни дыхания, ничего нет, то есть просто все сжимается, то есть ты не можешь не дышать, ничего, и просто вот секунды, вот просто какие-то доли секунды, просто вот я немного поворачиваю голову, может быть, я уже проснулся, может быть, это какое-то переходное состояние вот из этого вот сонного паралича, я поворачиваю голову, и на меня в упор, просто, мать его, в упор лает собака. У меня, чтобы вы понимали, никогда в жизни дома не жила никакая собака, у меня всю жизнь были кошки, то есть у нас весь север с нами проездила кошка, и просто я поворачиваюсь, она лает, и я лежу, вот еще только-только вот какие-то движения, у меня вот так вот слезы просто текут, хотя я не плачу, потому что просто вот настолько это было крипово, настолько это было страшно и стрёмно, насколько вообще в принципе это возможно. И вот этот вот момент, вот он правильно рассказывает, секунда, две, а как кажется, это просто целая вечность, знаешь, как будто ты какую-то жизнь отдельную проживаешь. И просто вот этот вот оп, вот это вот первое движение с кровати и крик просто вот этот вот, знаешь, он вырывается вот прям из глубины, ты себя остановить не можешь, и начинается такая лютая истерика. Прибежала мать, отец тогда был на службе, потому что он рано с утра уходил. Меня еле она успокоила, я пытался это как-то все объяснить, я пытался ей объяснить, рассказать то, что вот реально. Ну, естественно, матушка сослалась на то, что это просто типа кошмар, сон и не более того. Но, ребят, я серьезно, я лежал, я прекрасно осознавал, что вот, я чувствую свои руки, я чувствую свое тело, я чувствую, да, то, что я очень-очень-очень так спёртое, знаешь, такое дыхание, как будто вот, я не знаю, вот как будто вот реально вот кто-то сидит на тебе или какую-то на тебе гантелю, блин какой-то, знаешь, от штанги положили, оно такое вот, как будто вес дополнительный. И очень-очень криповое состояние, очень надеюсь, что никто никогда из вас его не переживет, вообще никто и никогда. Блять, говорю, что-то самого все это, как-то все эти воспоминания, и он не забывается, понимаете, он всегда как ты первый раз его видишь. Так, продолжаем. Еще. До меня и здесь жила бабуля. И она всегда ложилась на кровать и про себя, ну, знаешь, бубнение вот такое. И если вслушиваться, она то ли иди ко мне, вот что-то, вот типа вот такой фигни, иди ко мне, знаешь, вот, и вот когда вот оно быстро произносит, вот такое, вот знаешь, как чавканье какое-то. И она ложилась, и каждый раз она вот эту фигню произносила. Каждый раз, когда ложилась спать. Причем она спала днем. И неважно, типа, ложилась, и вот такая фигня. Честно, я не очень хотел снимать, потому что, по сути, феномен сонного паралича — это известная штука. О ней тот же самый Топа рассказывал в своем ролике. Вот как раз, да. Ссылка в описании, можете посмотреть. Но есть один момент, который выбивается из всей концепции научного объяснения сонного паралича. Обычно, Димона, как всегда, эксклюзив. Человек испытывает сонный паралич, действительно, он видит, что кто-то отодвигает шторки, что кто-то на тебя сидит и так далее. Но тут произошла совершенно другая ситуация. Да, давай, рассказывай это. Я просто хочу лица в целом. Ну, чисто для ребят, чтобы было максимально комфортно вам сегодня спать. Ситуация. 2 человека спят. Один вот на этой кровати, один вот на этой кровати. Тот, который лежит на этой кровати, у него начинается одышка, типа тахикардии. Он начинает задыхаться, от этих хрипов просыпается этот,
и смотрит на кровать. Над ним нависает черное облако, которое пытается его задушить. Он не может сказать ни слова, он не верит. Ну, типа, ты вот представляешь, когда ты просыпаешься, у тебя мульки в глазах, ты просто вот так вот стоишь и пытается протереть глаза от того, что увидел. Этот не просыпается, но только, ну, вот у него хрип, знаешь, Еще раз, чтобы вы понимали, почему меня это заинтересовало. Это нечто увидел второй человек, который просто да. молчит. В восточнославянской культуре сонный паралич лежит в основе многих рассказов о домовом. А в зависимости от рассказа, домовой может появляться при засыпании или пробуждении. При этом человек может оказаться не способен пошевелиться или позвать на помощь. Могут возникнуть чувства удушья или страха. Но вообще я хочу напомнить то, что домовой — это все-таки добрый дух с древнеславянской мифологии. Он присматривал, как бы считалось, за домом, он смотрел за хозяйством, за бытом людей, и он, как говорят, путешествовал из дома в дом. Есть свои целые обычаи, традиции, ритуалы, то есть когда там сейчас вот кота запускают первым, когда кто-то говорит, вот веник, там что-то веником надо провести, короче, там целый заморочен на эту тему, но, если честно, я думаю, что это пошло именно из тех времен, потому что мы с вами вот играем сейчас на игровом нашем канале в Black Book, и как раз мы вот эти вещи все со старой славянской мифологии, мы их все заново узнаем, еще больше убеждаемся в том, что все-таки это пошло именно оттуда. Вообще все вот эти мифы про там оборотней всяких, все остальное, то есть мы знаем больше даже какую-то зарубежную, да, мифологию, не столь нашей. Поэтому ребята, в принципе, правильные вещи говорят. То есть, но с чего домовой начинал душить хозяина дома, может быть, он его разозлил. То есть это все-таки как дух, если верить, опять же, в мифологию, кто не скептик, возможно, он его просто разозлил или каким-то образом он, то есть, создал какой-то дискомфорт этому духу. Опять же, повторюсь, я больше скептик, ребят. То есть я хоть уже и тоже посмотрел, повидал немного, не столько, конечно, сколько Тимон, но все-таки. Но я все равно больше к скептицизму склоняюсь. Во, заморское. Тот, кто из нас будет входить в сонный паралич, будет лежать на кровати, на которой лежал когда-то Дэн. Как они вызовут сонный Мы паралич? поставим там Его же камеру, невозможно искусственно проведем вызвать. все провода, и вот здесь, в этой комнате, максимально отдаленный, поставим стол с экранами, будем наблюдать за третьим человеком. Так, ну что, у нас есть камера, которая пишет лицо человека, который будет там лежать. У нас есть камера, общак на эту комнату. Камера направлена на ту самую шторку, из-за которой Денчик видел нечто. И камера, которая стоит в той самой закрытой У них, если что, комнате. помехи. Это за шторкой. За шторкой. Все, можем приступать к эксперименту. Хер бы я когда Методика вхождения согласился. в сонный паралич. Первое – быть уставшим. Второе – спать на спине. Третье – максимально расслабиться. Четвертое – повторять одну и ту же фразу. Знаешь, бубнение вот такое. Бля, аж Она бороду ложилась, начал и каждый раз она вот трепать. эту фигню произносила. Волнуюсь. Каждый раз, когда ложилась спать. Причем она спала днем. И неважно, типа, ложилась, и вот такая фигня. Борода, блядь, зашевелилась от крепоты. Пиздец, блядь. Сейчас бы искусственно, ёпта, входить в сонный паралич, это пиздец, это ну его нахуй. И сейчас, когда ты мне сказал, что женщина реально повторяла одну и ту же фразу, создается полное ощущение, что она входила сама в сонный паралич. Специально себя водила в это состояние. Еще и фраза «иди ко мне», понимаешь? Иди сюда, да. Иди ко мне, Иди ко мне. Давайте, Вот она кого-то давайте звала. тоже фразу говорить. 100%. Будем говорить «иди ко мне». Вы вообще хотите прям досконально повторить, лежать Да, на этой кровати да, и да, повторять? да. Мы будем лежать на этой кровати и пытаться вести себя в сонный паралич. Теперь надо решить, кто. Но у меня, честно говоря, была идея скинуться, но почему мы Денчику не предложим? Не-не-не, вообще прям вот. Не, серьезно говорю. А почему? Почему? Да, это даже не вот за боязни какой-то, а вот морально я не готов переживать второй раз. Даже третий. Я бы тоже отказался. 100%.
Вот заряд, Хотя, я, может быть, я серьезно. То Я есть так, чуть так заикаться в начинаю. детстве у тебя это... Слушай, он чуть не ревел, когда лежал. Не, я с кем-то. просто вот это... Если бы с кем-то, я может не быть, знаю, бы оно я как-то согласился. проходит, вот прям. Если бы с кем-то И кто-то я не рядом хочу, бы чтобы был. это дальше оставалось. Чтобы мне меня на память. откачали, если что. Ну мы же хотим. Давайте. Без первых ножниц. Да. Цуефа. Цуефа. Честно говоря, я очень рад, что это не я. Может, еще раз? Нет. Так, ладно, Нет, давайте. сразу, Димон. Нет. Поднимай футболку. Бля, мне жалко просто работягу. Твоя задача будет лежать на кровати, на спине. Мы будем в онлайне измерять твой пульс, следить за тобой по камерам. Рядом с тобой будет лежать рация, по которому будем посылать сигнал, будить тебя и вводить тебя в ту фазу сна, которая необходима для вхождения в сонный паралич. И вот одно маленькое дополнение, которое очень важное, чтобы ты спал на спине. Просто я не придумал, как это по-другому Ты сделать. что, серьезно? Ну а как ты будешь на спине? Ты будешь ворочаться, ты на боку же спишь постоянно. Ты чего, привязать хочешь? Я хочу привязать, чтобы он спал на спине. А если он плохо станет? Как типа, ну, мы тебя отвяжем. Давай, ложись. Хороший тамада и конкурсы хорошие, блядь. Так, Даник, достань, пожалуйста, достань. Не очень Охренеть. туго, чтобы тебя нет. Мы привязываем сударя к кровати, ребята. Вот это я понимаю частота эксперимента. Чтобы, соответственно, ты руки не закидывал. Так, Охренеть. пульс мы видим в онлайне. Ну, если увидите что-то не то, сразу же сюда, окей? Давай, сударь. Спокойно. Черт, доброй ночи. Значит, супер. Блин, а ведь они довольно далеко от него. Это не один шаг. Так, все, Дэн, ты можешь ехать. Ты можешь ехать домой, по сути. А через сколько нам приехать? Ну, когда светать будет, тогда приезжай. Сейчас Денчик уезжает, и мы начинаем. Сударь, мы начинаем эксперимент. Сейчас все в порядке на всех камерах. Твоя задача максимально простая. Расслабься, не думай ни о чем, Бля. засыпай. И Повторяй про себя как мантру до момента, как ты заснешь. Иди ко мне. Давай, погнали. Бля, братан. Только что все нормально было. Как это жестко слышится. Пульс ровный. Сейчас он у него падать должен, пульс, по идее. Как будет засыпать? Стоп. Пульс увеличивается. Стоп, чуть. Пульс увеличивается. Стоп, чуть. Сударь, сейчас ничего не делал, у нас вырубился монитор. Я не знаю, почему у нас вырубился монитор прямо сейчас. Он не мог так быстро сдохнуть. Вот только мы сели, и вырубился аккумулятор. Все, да? Не так давно столкнулся с похожей темой. Раньше еще как-то сомневался, там постанова, не постанова. Сразу скажу от себя то, что полностью верю здесь Димону и команде его. Почему? Потому что не так давно у нас тоже на заброшке на последний разом просто начало выходить из строя все абсолютно оборудование. Я не знаю, как это может быть. Фонари совершенно разной емкости, у них разные аккумуляторы, у них разные батареи аккумуляторные, там от 1700, по-моему, до 2500 или до 3 даже тысяч. На крупных осветительных приборах там 3,5 емкости. У нас просто вот так вот один за другим начали выходить из строя прям во время стрима. Просто приборы. Мы охренели, насколько это возможно, потому что я смотрел, что это все заряжено. Абсолютно каждый прибор мы выезжали, он был заряжен. Поэтому такая себе. Для меня это, знаете, как какая-то примета, что что-то может пойти на заброшке не так. Или в каком-то другом месте. Потому что, возможно, это у нас что-то не то. Мы тебя не видели, что здесь происходило.
Подожди, ну у них камера писалась. Как не видели? Очень жестко. Чуваки, вы серьезно? Фух, стримак только начали, прикинь. Не, просто сама ситуация, что он говорит, иди сюда, иди сюда. Если там что-то будет, я, конечно, Смотри, как у него пульс увеличился. Так, сударь, все нормально, мы подключили экран. Работаем. Повторяем, все расслабляйся. 80 нормально. Максимально. У тебя повышенный пульс. Старайся расслабиться. Легко тебе сказать. Ладно, погнали. Глубоко просто надо подышать. Чувак. Я тебе отвечаю, вот здесь черная вот такая так была, так. Может, Думал, мне одному показалось. Стоп, вот. Что это такое? Что это такое? Вубор – злой дух в чувашской мифологии. Вубор появляется ночью и, принимая Да облик ну домашних нахер. животных, огненного змея или человека, наваливается на спящих людей, вызывая удушье или кошмар. Чувак. Я тебе отвечаю, вот здесь черная вот такая херня, вот так была, так. Вот. Что это такое? Что это такое? Что? Где, блядь? Сейчас, подожди, ляг. Очень похоже на насекомое. Ты чё на... Вообще, на чем это эксперимент нормальный или нет? 92 Тебя надо мной, что ли, блин, или чё? Где это хуй? Чувак, представь, как я охерел. У тебя над головой черное пятно появляется. Какой, блядь? Вот здесь где-то, блядь, жук какой-то полз. Вот он, вот улетел. Бля, они его сейчас напугают, он вообще не Все, уснет. прости, ну я сам пересрал, блин. Ты, конечно, расслабься, блин, сами пугаешь. Подойди молча, убери эту102, блин. 102 пульса, сударь. Сударь, я дико извиняюсь, прости. Реально насекомый был? Там, ну, ты видел образ, ну, это... Пацаны, я все понимаю, ну, контент контентом, там эксперименты экспериментами, но мне реально, я вот хоть пацаном с этим там не знаком, ничего, мне реально, блядь, ну, жаль его, потому что я представляю, вот так бы вот во время такого эксперимента мне бы начали вот так вот орать, говорить, слышь, там, вставай, еще что-то, причем несколько раз, там сердце лопнет нахрен. Представляешь, ты начнешь вот так вот просыпаться, тем более в полусонном уже состоянии, оборачиваться, блин, очень криповая херня. Комара какой-то. Очень крипово. Все, давай успокаивайся, надо спатеньки. Добрых снов. Я вот не знаю, какой пульс во время сна, но он точно должен замедляться. По идее, потому что организм вырубается. А может быть, я ошибаюсь. Так, вообще, время подходит, будем? Да. Подъем. Подъем. Что-нибудь снилось? Что-то снилось или нет? Повторяй опять, иди ко мне. За Димоном охренеть, там тень. Это от него. Я слышал через наушник даже. При появлении каких-то паранормальных вещей всегда может оборудование давать сбой. Микрофоны, любое абсолютно оборудование осветительное, видео. Нихера там Бэтмен, ёпта, летает.
Помехи идут. Чувак, у него пульс увеличивается. Ему что-то снится по-любому. Ему сейчас что-то снится. Ему что-то снится, да? Смотри, глаза херачат. Стадия быстрого, по-моему, сна. Пока не буди. 80, чего, 90? 90. Это очень большой пульс для сна, тем более. Пошел на спад. У него в обычном состоянии 90 не было, а то он спит, у него 90. И у него что с глазами творится? 90, 92, чувак, буди его, буди. Сударь. Чё? Да. Алло. Бля, смотрю видос на одном дыхании, просто я тут дышать забыл как. Звука нет. Так, сударь, сейчас, подожди. Что такое? Все нормально. Сейчас, где петля у тебя? Здесь. Сударь, тебе что-то снилось сейчас? Да. Что с ним? Такое чувство, что я был на соревнованиях, играл какую-то хрень. То ли шагом, только там были фигуры очень странные, как будто космические корабли какие-то. Я думаю, у него петля вырубилась, у меня не вырубилась петля. Чувак, у тебя пульс до 90 от 2 подскочил. Так, может, на то и сел? Мы сейчас не наигрываем. Реально, сейчас петля, вот сейчас взорвалась. Мы сами охуели. Слушай, как это интересно. Так, может... Ты серьезно? Дима, блин. Да я обосрался на... Так, здесь камера. И здесь сел аккумулятор. И все одновременно, прикиньте, увеличивается пульс. Ну, про что я и начинает говорил. шелушать, твой микрофон, хотя он Разом без- все начинает хером просто идти. бездвижен. Лють. А вот после нулей начинает всякая херня твориться с 0 до 3. Ну как считается, типа. Стремновато здесь одному сидеть, конечно. А, это наложенные звуки. Охренеть. Я видел. Чувак, смотри. Среди книги нашел. Практическая магия. Причем тут на все на... Еще дореволюционно написано. Приготовление кинжала, изготовление перочинного ножа. А что это за дом? Чувак, смотри, у них книга практически. О, Чувак, может они здесь что-то реально практиковали? Что такое? Что он делает? комар летал. Что он делает? Дима. Да, сударь. Там
Что там шуршит? По камерам есть что. Но это дом, может быть все что угодно. Сейчас прям шуршит, пойди посмотри, пожалуйста. Может мышь, еще что-то быть. Дом старый, что угодно может быть. С другой стороны, мышь, дом нежилой. Что происходит? Что происходит? Блин, ты прошелся и как будто перестал. Чего? Чего? Что это? Что это было, чего? Давайте валить. Чувак, что там было? Чувак, на моих глазах прям предмет упал сейчас. Там... Просто, чувак, на моих глазах сверху вывалилась книга. Что за книга, интересно? Снейк-паук какой-то, что ли? Русско-немецкий словарь. Павук. Просто я поворачиваюсь вот отсюда, откуда-то выпадает эта книга. Это может быть потому, что я эту штуку двигал. Я двигал для установки камеры. Очень сильно. Я там просто обосрался. Все, давайте еще раз попробуем. Ты как, бро? Тебе честно ответить? Да. Не спрашивай. Давайте уж быстрее с ним закончим. Я никак даже не комментирую, я просто сижу и мне даже сказать нечего, сорян, ребят. Здесь вообще комментарии излишни просто. Что такое? И пульс повышается. Че он сказал? Сударь? Сударь? Посмотри на пульс. Сударь? Дай попить, пожалуйста. Сударь? Тебе прямо у нас нет воды с собой. Сударь, Плохо. Блядь, жесть, просто жесть. Поменял? Поменял? Он сказал, поменял? что поменял? Аккумулятор. Где поменял аккумуляторы? В камере. В комнате. В какой комнате ты поменял аккумуляторы? Маленькую. Когда? Что? Когда я поменял аккумуляторы? Сударь, я сижу с Даником сейчас. Ты сейчас не ходил здесь? Говоришь, что я поменял аккумулятор, он меня спросил. Сударь, сейчас
сейчас тут не был. Чувак, я тут сижу вот за Ником все время. Ты что, прикалываешься надо мной, или что? Нет, не прикалывайся, я тебе сижу. Пульс. Пульс. У тебя повышается пульс сейчас. А ты чё, блин, вообще хороший, если это прикол, это хреновый прикол. Какой прикол? Сравнил с пульсом. Подойди сюда, блин. Что происходит, сударь? Сударь, я ничего не понял, если честно. Я сейчас полной уверенности был, что ты сейчас был в комнате, менял аккумулятор. И я увидел, как ты выходишь из комнаты. Меня не было, сударь, я никуда не выходил. Бля, он что, сонный паралич, что ли, испытал? Если ты приснился, то это очень натуральный сон, чувак. Ты ничего не слышал? Нет, ничего, мы на месте были. Давай закругляться нахрена, пожалуйста. Я уже не могу, блядь. Он говорит, что он хочет заканчивать. Он уснет сейчас вообще? Все? Я в полной уверенности видел здесь тень, которая уходит в ту комнату. Я подумал, что это ты пришел менять аккумулятор сквозь сон. Я тут был. Не, ну это могло присниться могло просто. Смотреть эту комнату и уходил обратно. Все. Уж нет. Это я тебя попросил принести. Чё? Воды. Попить. Воды. Блядь, сударь. Пожалуйста, давай нет. Я сидел около экрана, чувак. Ты экранов сидел. Я сидел около экрана. Помнишь, когда Ты был, значит? Нет, я сидел за маусом. Не, 100% был. Ты когда попросил его. Да нет, не гони. Ты идите вы в задницу, чуваки, блин. Я же тебе по рации ответил, что у нас нет воды. Ты попросил меня попить, а я сказал, что нет воды. Да, не гони, ну чё это? Ты просто сказал, Дим, у тебя есть попить, я тебе сразу же Я ответил. тебе зуб даю. Да как бы я тебе ответил, если я тебе по рации ответил в тот же момент? Давай развесывай. Здесь сними. Ты не стебешься. Так я тебе говорю, я тебе по рации ответил тут же. Я тебе кадры покажу, я тебе сразу же по рации ответил в тот же момент. Абсолютно. А тебе показалось, что он рядом стоит, что ли? Вот тут вот. Вот тут вот. Ну ты меня видел? Ну, он стоял здесь, у меня света здесь нет, я не могу посмотреть. Сударь, ты, блядь, глумишь сейчас? Я не понимаю. Чего? Ты глумишься сейчас? Я не глумлюсь, чувак. Меня сушняк долбил, блин. Абсолютно никого не было. Иди ты нахер. Гипнагогия – промежуточное состояние между явью и сном. Характеризуется сознательным восприятием образов из бессознательного. В этом состоянии возможно наличие слуховых, зрительных, тактильных и логических галлюцинаций. Человек и спит, и бодрствует, и открывает глаза, и видит кошмар. Жесть. Просто жесть. Ну что, ребят, вот такой вот эксперимент у нас получился. Честно, когда я его организовывал, я ничего особенного от него не ждал. Но за эту ночь мы стали свидетелями пары непонятных явлений, природа которых на 100% неизвестна. Я надеюсь, вам понравилось это видео. Обязательно подпишитесь на канал, поставьте лайк, напишите комментарий, испытывали ли вы когда-нибудь сонный паралич. С вами был Дима Масленников, и дальше будет еще интереснее. Один из немногих роликов Димона, над которым я просто вот так вот сижу, и я сам даже, по-моему, дышать забываю. Потому что, ну, это
Это очень крипово, это смесь каких-то воспоминаний, всего остального. Просто без комментариев, я просто почитаю ваши комментарии, что вы думаете по поводу вообще темы сонного паралича, что это для вас, испытывали, не испытывали, ну и так далее. Так что спасибо за просмотр. Ребят, пишите в комментариях тоже, какой следующий ролик Димана посмотреть, но я так думаю, вы мне писали то, что их несколько серий про сонный паралич. С радостью посмотрю, тема безумно интересная, безумно крутая. Спасибо за просмотр, лайк, подписка, колокол. И на Димана не забывай подписаться. Удачи, братан. Ну что, посмотрел видос? Посмотрел. И лайк поставил. И на канал ты подписался. Красава, удачи, братан. Встретимся в следующем видеоролике.